Да, можно позже просто. Я здесь все Так, а кто, скажите? Фамилию знаете, кто крадишку осуществил? Можно мы и знаем. Мы ну так певни, сказать, скажите, знаете, что нет? Не, Нет, так вы скажите, нет. вам сказали кто? Я вам скажу на фамилию, скажете, я просто это заменяю. Так вы скажите. Я, я же документы по выему показал. Да. А кто скоил фамилию? Скажите, пожалуйста. Я наскоро на вас. Кто? Я вам все не скажу. Ну как, а тогда что? А кого вы затримали, знаете? Я вас не затримали, вы пошли. А что вы сделали? Мы с вами спикуемся. А я не хочу с вами спикуваться. Я заказал еду, хочу выпить он свой чай. Раскидайте, мы вас дома не затримали. Мы хотим документы поднимемся и все. Да вызывайте сок. Я хожу в ресторане сидеть кушать. А навещу... Выбачьте. Выбачьте. Я хочу сидеть кушать. Я оплатил, оно остывает. Вы меня компенсируете со своей зарплаты? Зараз вы берете, мы вас дома не затримали. Забудьте, вы парни, Ужас. Привет. Привет. Бандиты фагонов. Ужас. Что Ужас. Что вы хотите? Вызывайте следственную оперативную группу. Пусть устанавливают личность. Везут меня куда? В рай отдел и устанавливают личность. Что? Я вызову сейчас полицию сам. Право, я, я могу сейчас зайти в заведение, которое я оплатил продукт забрать. Там мой телефон, там мои личные вещи. Вы, еще один, то вы перевыщиваете свои службовые обовязки. Зараз. Но ну, вы установили личность? Я, я вы знаете, с кем вы разговариваете? А кого вы задержали? Я не я хочу вас, с вами... Я, я, с... Не я не хочу с вами спилкуваться. Я... Ну, как? Вы сказали, тем часово затриманы. А... ну дайте мы, я пройду. Что -то, что -то, Можно я пройти? Раз, по по я в заведение зайду. Я никуда не убегаю. Это... Я могу. Это... Ну, спелкуемся. А хорошо, я не хочу с вами спилкуваться. Да тому не хочу. А какая причина, вы, блядь? Ну доебитесь до да столба. Идите он с ними поспелкуйтесь. На тему. Что ж? Я вам пояснил раз в пять, что мы с Я зараз что-то выкрал. Подивит... хай, стой, пусть стоит здесь. Вы пойдите подивитесь с камеры, что я сейчас в Коев зашел. Потом мне что-то придете. Хорошо? Я в заведение. Вот присядьте здесь или пойдемте со мной сядьте. Я вас чаем угощу. Я вам с чаем говорю угощу. Чу, блядь, ну я хочу поесть. Хорошо. А я могу зайти? Вот здесь. Сидите у меня под стеклом и смотрите. Хорошо. Хорошо. Я Да? Еще, я на видел. да? Ноль вопросов. Блять, ебнутые мусора, блядь.